Так о мигрантах Российской Федерации, о ксенофобии также поговорим прямо сейчас с политическим экспертом, социологом, публицистом Игорем Эйдманом. Игорь Ленович, я приветствую вас. Очень рад видеть в очередной раз. Рад, что присоединились к нашему Добрый прямому вечер. эфиру. Взаимно, взаимно рад. Да, Игорь Ленович, вы знаете, готовясь к общению с вами, вот как бы в продолжение сюжета, который мы сейчас лицезрели, нашел информацию о том, что в Госдуме Российской Федерации предложили обязать мигрантов поддерживать войну. В проекте закона о режиме высылки мигрантов могут внести поправки, которые обязывают приезжих, желающих остаться в России, уважать традиционные ценности. Что имеется в виду? Конечно же, поддерживать войну, которую Путин начал на украинской земле. Об этом сообщил председатель партии «Родина» Алексей Журавлев. Тот еще деятель, добавлю от себя. Скажите, пожалуйста, а почему это вот именно сейчас так взялись за мигрантов Российской Федерации? Что вообще происходит в этом аспекте? Ну, за них взялись довольно давно, и шлют их в качестве пушного мяса Да. на убой в Украину тоже довольно давно. Эта история с российскими паспортами, это очень, конечно, такая характерная история на тему того, что бесплатный сыр бывает только в мышеловке. То есть мигрантам пообещали, действительно стали выдавать российские паспорта после начала войны активно. Они наивные люди решили, что вот Россия такая добрая, хорошая страна, теперь выдаст им паспорт, значит, и все, и будут они полноправными гражданами. А оказалось, что это была мышеловка, которая вскоре захлопнулась. Те, кто, скажем так, не очень умные люди, которые получили эти паспорта, их сразу стали ловить и отправлять на войну. Раз вы типа паспорта получили, то извольте и родине в кавычках послужить. В общем, многие на эту удочку попались, и, как мы видим, сам Бастрыкин говорил, что около 10 000 человек, которые получили недавно гражданство, они уже отправили на убой на войну. Надо сказать, что политика эта, естественно, продолжается, и особенно после вот последних терактов, связанных с терактов Да. в Сити-Моле в Москве и в Дагестане, терактов в Дербенте и Махачкале, особенно стали сильно давить мигрантов. Ведь смотрите, вообще в этой войне Путин старается использовать самые бесправные категории граждан, самые те, кого проще всего поймать и отправить на убой, возможно, даже действительно не заплатив или заплатив там мало, или совершенно не считаясь с их каким-то возможным недовольством. Это прежде всего, мы знаем, зэки, заключенные, которых в значительной степени уже многие погибли даже, то есть уже перемололи там это пушное мясо в фарш на территории оккупированной Украины. И вторая категория большая, таких же бесправных, или почти таких же бесправных, это мигранты. Отношение к ним, конечно, скотское в России всегда было. Это не трудовая миграция, а фактически привоз рабов в Россию. Живут они там на птичьих правах, мигранты, их унижает любой мент, самый последний мент может подойти к мигранту, его ограбить совершенно без последствий. И в этой ситуации они решили, ну, так как раз они такие бесправные, мы их можем не только грабить, но мы можем в качестве пушного мяса использовать. И это активно они сейчас и делают. То есть, Игорь Ленович, получается так, давайте подсуммируем. Получается, для мигрантов сейчас выбор следующий. Если хочешь российский паспорт, будь добр, отправляйся на войну в Украину. И при этом еще, давайте честно говорить, в Российской Федерации сейчас уровень ксенофобии обострен как никогда. Мы это видели и в нашем сюжете. Согласитесь, по сути, для всех кремлевская власть в этой ситуации опять-таки делает плохо. А сама хоть какую-то выгоду от этого получает, кощунственную, преступную, но тем не менее? Или это вообще один большой пшик? Нет, смотрите, выгоду они получают, потому что у них сейчас есть сознательная политика. Не объявлять новую волну мобилизации по типу той, которая была осенью 22 года, а латать дыры на фронте с помощью отправки туда различных категорий бесправных, социально депривированных, дискриминируемых граждан. И иммигранты– одна из этой части этих граждан. Ну, я уже сказал, зэков также берут те, кто абсолютно полностью в кредитное рабство уже попал, закредитован, и его прессуют с помощью коллекторов с разных там, или людей просто нищих, из нищих регионов, где нет работы другой, и их могут, но тоже, раз нет другой работы, чтобы выжить, они, многие из них
них нанимаются на войну. Но, как я уже сказал, эти категории, они не безразмерны. Они заканчиваются. Вот это вот рабы, да, которых можно отправлять на пушное мясо безропотно, они заканчиваются. А отправлять как в качестве пушного мяса насильно москвичей, петербуржцев, там, екатеринбуржцев, жителей крупных городов российские власти побаиваются. И Путин лично побаивается. Даже не столько, наверное, он побаивается каких-то открытых протестов, сколько массовой волны иммиграции, в том числе трудоспособных граждан, в том числе и граждан, работающих в различных передовых сферах, в IT, например, которые им нужны, в том числе и для войны. И они это все видели в 22 году, когда сотни тысяч людей просто побежали к границам российскими. Там была такая толкучка, столпотворение. Все это Путину было безумно неприятно. Кроме всего прочего, это было его личная оплеуха ему, потому что он же все время уверял, что во все идет по плану, что у них там спецвоенная операция, и это ограниченный контингент этим занимается, и все это успешно, и сейчас они втирают населению, что это все идет Мгм. успешно. А если они будут вынуждены объявить новую волну мобилизации, значит, Путин будет вынужден расписаться, что война идет не по его плану, что никакая не спецоперация, и что все это там не так успешно, как он долгое время убеждал население. Но он на это идти категорически не хочет. Поэтому, как я уже сказал, они используют эти категории граждан, но депривированных, дискриминируемых, но категории эти заканчиваются. А раз они заканчиваются, значит, Путин неизбежно встанет перед задачей новой принудительной мобилизации, чего он категорически не хочет. Если Украина все-таки заставит его пойти на этот шаг своими, ну, тем, что она активными действиями в дальнейшем, это будет уже поражение фактически для Путина, для его политики. Григорий Леонидович, вы знаете, дело в том, что кремлевская власть такое отношение, что намеренно подкидывает темы для нашей беседы в прямом эфире. Поясню, что имею в виду. Мгм. Глава Следственного комитета Александр Бастрыкин сделал, скажем так, громкое заявление, что в России необходимо срочно запретить ношение никаба. Это закрытый женский головной убор Мгм. с прорезью для глаз. По его Мгм. мнению, это поможет снизить угрозу терактов, совершаемых исламистами. Слушайте, у меня тут логичный вопрос. Так ведь может Российская Федерация и с талибами поругаться? Они же там дружат. Какое-то такое несоответствие, согласитесь. Так если мне память не изменяет, вернее, если я правильно понял последние новости, которые я тоже читал, Да. Кадыров уже наехал на Бастрыкина. То Ох, есть талибы, конечно, это друзья, но Кадыров это еще больше, еще более тесный как- друг. И действительно, те явные антиисламские настроения, не только антииммигрантские, но и антиисламские, которые в силовых кругах в России всегда были, еще с времен Чеченской войны, среди чекистов, среди других силовиков, они как-то прорываются наружу. А кадыровцам, естественно, все категорически не нравится, потому что они сами исламисты, по большому счету, кадыровцы. И, ну и террористы тоже, безусловно. Но они, прежде всего, против своего же собственного народа устраивают террор. Если мы почитаем чеченские оппозиционные сайты, они действуют абсолютно как самые настоящие террористы, кадыровцы. Они похищают незаконно людей, пытают, убивают в большом количестве. Именно в Чечне. Собственно, свой же народ. Вот. И конфликт этот, да, действительно разрастается, и это одна из, как бы, вот этот конфликт между такой метрополией и конкретно русскими силовиками, и с одной стороны, а с другой стороны национальными исламскими элитами, прежде всего в Чечне, но также и в Дагестане, в Карачаево-Черкесии и так далее, в Кабардино-Балкарии. Этот конфликт, он очень опасный для российской власти. Мы помним, что фактически все 90-е и начало нулевых это привело к войне сейчас в Чечне, а сейчас у России явно нет ресурсов на такую войну, потому что все ресурсы в Украине, и поэтому те же чеченцы и другие исламские народы Северного Кавказа, прежде всего, они должны понимать, что теперь России не удастся, если будет там восстание какое-то по типу война, по типу той, которую вела Ичкерия против России, то Россия в этот раз не сможет ее подавить, потому что войну на два фронта, в Украине, еще на Северном Кавказе, российские власти не потянут точно. И это может мотивировать людей, придерживающихся исламской идеологии на Северном Кавказе, придерживающихся стремлению к независимости, может мотивировать к столкновению, к борьбе за свои права, за свои интересы против имперского центра.
Игорь Ленович, а еще у меня вопрос относительно, напоследок, относительно этого самого Александра Бастрыкина, на секундочку, глава Следственного комитета РФ. А что это он в последнее время такие начал, ну да, дурацкие, но громкие заявления делать? Такое ощущение, что стул под ним, да, зашатался после всех этих терактов. И он пытается с помощью некоего хайпа, громогласных заявлений, как бы привлечь внимание к своей персоне. Что-то очень активный стал он в последнее время, не находите? Не, я не думаю, что это связано с тем, что стул зашатался. Нет? Понимаете, Следственный комитет не отвечает за предотвращение М, терактов. Скорее, ФСБ отвечает. а, Следственный комитет за расследование уже существующих терактов отвечает, и то, скажем, не на 100%. А просто в этом участие принимает. Тут есть два момента. Во-первых, Бастрыкин просто неадекват. м. Да, я в силу своей просто профессии слежу, анализирую ситуацию давно уже в российских верхах, и Бастрыкин давно уже совершал абсолютно неадекватные поступки. И я думаю, что по пьянке в том числе, потому что человек явно употребляет. Какие истории были? Ну, например, он тоже, видимо, в пьяном виде писал какие-то стихи против Навального и публиковал их по-моему, на платформе Стихи.ру. Стихи на уровне, ну, там, я не знаю, четырехклассника средней школы, абсолютно графоманские, и там такая обида была личная на Навального, и они очень смешные были. Или, например, он вывез в лес журналиста одного, который писал плохо о Следственном комитете, и сказал, что мы сейчас тебя здесь закопаем, и журналист был из «Новой газеты». Или мы сейчас здесь закопаем, и сами же будем расследовать. То есть такая наглость, она, Беспристрастно. ну, да, да, беспристрастно, естественно, да. Как они умеют. Да-да. Будем расследовать, как мы умеем, да. Вот, ну, то есть он глупости уже и такие какие-то эпатажные поступки совершал и раньше. Сейчас это как бы продолжение, потому что человек действительно не совсем в адеквате давно уже. Ну, мемы ходят по интернету, как он там изучает экран на Да. компьютере с помощью лупы, какой Шерлок Холмс, такой, с помощью лупы, он вместо того, чтобы просто раздвинуть там экран, ну, то есть клоун просто, очередной путинский клоун, причем старый клоун. Может, его и снимут, потому что там он как бы уже в запредельный возраст вышел, 70 лет, но они многие там сидят и за 70, не только Бастрыкина, но и Бортникову за 70, и многих других. Я уж не говорю про Путина самого. Ну да. Да, Игорь Ленович, спасибо вам большое за эту беседу. Знаете, обсудили такие моменты, и даже не верится, что это все происходит в Российской Федерации 21 века. А это так. Это и есть путинская Россия, и олицетворение ее. Игорь Эйдман, политический эксперт, социолог, публицист, присоединялся к прямому эфиру телеканала Freedom. Еще раз спасибо. Всего доброго, до свидания.